Ну, смотри, что делаем. Внутри трубу загибаем к стене, потому что когда там на крыше мы прорежем крышу, чтобы не выйти в неудобное положение. Поэтому приходится трубу загибать. И вот поэтому здесь вся вот эта резка. Туда вот это все подрезаем, наклоняем, чтобы труба у нас была прямо возле самой стены. Ну вот поэтому так долго и муторно. Но вот пока все это на таком вот этапе. Так вот выглядит. Вот. Все. Завтра, по идее, сверху закончим. И под крышей там быстро пойдет. До самой крыши зайду. И если еще время останется вечером, значит, прорежем крышу саму. Ну и останется 1 или 2 дня. В общем, будет видно.